Бывает, мы просим любви как спасения. Бывает, мы ждем от любви наслаждения. Но Бог один знает, что наши оковы отдать за любовь мы пока не готовы. А просто нам нужно учиться готовности, пытаться понять всей своей бестолковостью, что нам все на свете от Бога дается, и даже на глупость еще остается. Но мы-то как раз все и тратим на глупости, богатство души конвертируем в грубости, пытаясь искать лишь простые решения, не чувствуя в этом души огрубления. И пусть вытесняют границы сознания, любовь и духовность, и высшие знания, мы будем стремиться не к Богу пробиться, а жизни положим за наши границы. Бывает, мы просим любви как спасения. Бывает, мы ждем от любви наслаждения. Мы знаем, что Бог есть любовь только Богу. Мы в душу свою закрываем дорогу.